я начну читать, я хочу попросить прощения у вас всех и уважаемого жюри, потому что со мной случилось первый раз, но я обнаружила в своих стихах немало количества опечаток. Да, это я тоже после выхода. Да, после выхода книги. Тут очень странно, потому что даже моя невнимательность и мой хронический идиотизм не объясняет появление цифры 7 вместо слова «здравствуй». Понятия не имею. Как я не вычитывал, я много убрал. Еще было больше, да? Было. Но это, наверное, творил мой мобильник. Ты прочти это самое. Я сейчас думаю, что без опечаток. Да. Постараюсь, конечно. Но здесь это по счету не верится, не переживай. Но ты у тебя уже записали в новатор. Вот эта цифра 7 чего и значит, не знаю. Номинация там. Мамин жилет из искусственной замши. Как я любила его надевать. И специально вставала пораньше, чтобы схватить и скорее убежать. Мама ругалась, ну так, понарошку. Хочешь, носи, ну хотя бы скажи. Вещи на выброс, оставлены в прошлом, чтоб не мешали сегодняшним жить. Чтоб отдохнулась от скорби уставшим. Прах праху, что ж теперь, хватит уже. Мамин жакет из искусственной замши встретила позже на местном бомже. Мама, ругай меня строже, чем раньше. Хочешь, носи, ну хотя бы скажи. Мамин жакет из искусственной замши, видимо, дольше, чем мама прожил. Здесь. Ну, здравствуй, Боря. Здравствуй, глаз из детства. Глаз разбитного недопионерства. Лица почти не помню. Помню, кстати, как ты искал Голландию на карте. Там море, блин, другое море, Борька. Теперь мне не сладко, не горько. Теперь здесь у меня семья и крыша, и запахи сирени, и гашиша, и мне еще пилить до моря. А в тот урок и я тащилась к карте, а ты царапал гвоздиком на парте. Лариска, ты коза, с приветом, Боря. Эмигрантский лектор. Давай мы откроем окно, моя радость, на улицу, в сад, где запуталось утро, где новой весны ошалевшая сладость сиренево-белым цветет перламутром. Давай мы откроем окно, словно это не дома слепого пустая глазница, а око, блеснувшее в спелое лето, которое было и не повторится. А в воздухе горечь костров и расправы над прошлым, над всем, что так было хранимо. Разрушенный дом и пожухлые травы, и годы, и главы, все мимо, все мимо. Давай мы откроем окно. Спасибо.